Так, здравствуйте, дорогие друзья. Значит, вчера я посмотрел видео на канале Выживалова. И там автор, Артем, его зовут, он говорил, что нельзя развести костер в сыром лесу. И сегодня я хочу опровергнуть эту информацию. Вот такой же самый лес, скажем так. Снег тает, все сыро. Вот я буду пробовать с помощью подручных средств разводить костер, скажем так. Единственное, что у меня будет зажигалка. Ну, допустим, что я курящий человек, окей. Так же было и у Артема. Ну и посмотрим, что у меня получится. Итак, значит, ребята, что нам нужно? Нам нужно сейчас попробовать максимально, скажем так, найти какие-то сухие веточки. Понятное дело, что они здесь будут все сырые, поэтому будем пробовать искать. И плюс, есть один такой лайфхак, я вам подскажу. Можжевельник, ребята, ищите можжевельник. В таком лесу, там, где у нас лиственный, смешанный лес, всегда есть можжевельник. Он вам спасет жизнь. Пойдемте искать можжевельник с вами, ребята. Вот я хожу, и я уже, скажем так, вижу, растет можжевельник. Вот просто подходите, скажем так, и начинаете срывать немножечко веточек. Таким вот образом. Итак, ребята, вот я набрал, собственно говоря, можжевельника. Думаю, этого мне хватит. Если мне не хватит, то еще наберем. Теперь наша задача состоит в чем? Теперь наша задача в том, что надо набрать какие-то веточки, которые сухие. То есть желательно с земли мы не берем их, только самые мелкие, и стараемся их где-то найти. То есть, ну тут, да, я думаю, что проблем с этим не должно быть. Вот. Включимся чуть позже, сейчас я наберу и покажу, собственно говоря, какие веточки. Итак, друзья, значит, подходим, смотрим, значит, на дерево. С земли мы стараемся для начала не брать ветки. Берем вот с деревьев маленькие веточки, такие вот обламываем. Они будут, в принципе, должны быть суховаты. Это нам для разведения костра, в принципе, понадобится. Если где-то нашли какой-нибудь пень трухлявый или еще что-нибудь, и там может быть так отслаиваться вот так вот кора, это мы тоже берем, соответственно. Вот, кору тоже мы, если получается у нас, мы немножечко ее отскребаем. То есть, я думаю, вы поняли порядок действий. Тут, думаю, ничего сложного нет. Вот таким вот образом берем. И покрупнее можно брать. Так вот. Они тоже сухие, в принципе, неплохие. Ну, пока вот так вот смотрим, как мы это делаем и учимся. Итак, значит, вот что у меня получилось. Немножко можжевельника, маленькие сухие веточки. Чуть-чуть больше я их потом наломаю. Сейчас будем мастерить наш костер. Единственное, что у меня будет, скажем так, небольшая бумажка, чтобы его, в принципе, развести. Объясню, почему. Вы, в принципе, если обычный человек, если курит, например, у него есть какая-то спички, например, оттуда можно взять бумажку. Если бумажки нет, чтобы не было вопросов потом, можете его взяли карман, обычно вот карман, вы же в одежде в любом случае будете, взяли его и там себе оторвали кусок ткани. И, в принципе, с нее тоже вместо бумаги можно будет использовать. Поэтому тут ничего такого, я думаю, в этом нет. Я бы его развел бы и без бумаги. Таким вот образом. Так, сейчас мы смастерим костер, ну и будем уже смотреть. Итак, значит, ребята, вот такая вот у меня получилась конструкция. Вот. Сейчас будем распаливать, будем смотреть, что у нас, скажем так, получится, собственно говоря. То есть достаточно у нас здесь, по большому счету, я так думаю, должно быть все достаточно просто. Чтобы вы понимали, все вот эти вот веточки, они сырые. Поэтому тут такие обстоятельства обтягчающие, конечно. Будем смотреть и пробовать, что у нас будет здесь получаться. Вот. Также аккуратненько, чтобы у нас это все не сломалось. Накладываем наш любимый, глубоко уважаемый можжевельник. Так. Сейчас он схватится, будем смотреть, что у нас будет получаться. Видите, как плохо горит в сыром лесу? Все.
Ну, палки. Да, тяжело. Тяжело. Конечно, это все у нас горит. Тут даже бумага, блядь, отсырела. Бумага не хочет гореть. Триндец полный. Итак, значит, с горя пополам мы кое-как костер развели. Вот. Не хотела ни хрена гореть, вот можжевельник взялся. Чуть-чуть еле-еле душа в теле, скажем так. Кое-как мы его подразвели. Сейчас нам надо сделать так, чтобы он там еще у нас, блядь, не потух. Будем пробовать как-то это все, скажем так, мы поддерживать. Таким вот образом. Все сырое, хуям собачьим, как говорится. Но что-то будем пробовать, скажем так, и делать. До включения. Так, значит, ребята, тема такая. Смотрите, можжевельник очень хорошо горит, в принципе. Ну, видите, сколько какие дрова сырые. Вот, и поэтому нужно немножко их как бы высушить. Поэтому можжевельник мы кидаем. Смотрите, как он горит хорошо. Достаточно очень неплохо. Мы его кидаем. Он, конечно, дымит, но смотрите, что у нас происходит. Видите? Все, оно пошло уже гореть. Вот таким образом мы немножко его подкладываем, если его много. А в таких лесах его много, в принципе. Ну и все. Они чуть там просушиваются, и уже начинают дровишки гореть. Потом уже можно подкидывать и даже такие полусырые, и будет все нормально. Вот таким вот образом. Просто берем, вот подкладываем. О! Только так можно как-то развести. Он горит неплохо. Главное сразу распалить. Таким вот образом. Так, ну вот таким вот образом у нас костер более-менее стабильный. Вот. Значит, самое главное его не забывать подкладывать быстро, немного поддувать, потому что сырые дрова, вот он разгорается, и он все равно потом тухнет. Поэтому в плане того, что плохо горит костер, Артем был, в принципе, прав. Но развести его, в принципе, можно. Но очень тяжело его поддерживать. То есть надо вот постоянно поддувать. Эти дрова пока высохнут туда-сюда, но в принципе можно. Вот таким вот образом. Сейчас надо, наверное, покушать немножко. Покажу потом вам, как в детстве мы делали. И не забудьте подписаться на канал, ставьте пальцы вверх, колокольчик не забудьте. Вот. И дальше будут новые видео, будем еще что-нибудь интересное рассказывать. Летом поедем на раков, покажу вам, как ловить руками голыми. Ну, таким вот образом. До следующего включения. Итак, ребята, вот, будем сейчас жарить сальцо на костре, как в детстве. Еще картошечку залезть печем. Вкуснота будет. Таким вот образом. Так что, пока хорошая погода, выезжайте на природу. Все четко.
Так, ну вот такая вот у нас, смотрите, получилось такое сальса. Вот. Ну, как бы не подгорело, ну, как в детстве. Я думаю, что вы знаете. Сейчас мы будем делать что? Смотрите, я тут заранее приготовил картошку, уже фольгу. Сейчас мы ее туда немножко закинем. Ну и будем ждать, пока она приготовится. Таким вот образом. Еще хлебушка чуть-чуть поджарим. В принципе, вот такой будет у нас с вами обед. Картошечка у нас уже готова, в принципе. Сейчас мы ее вот так вот вынимем. Уже показывать я вам ее, думаю, не буду. Уже достаточно темно здесь. Вот, поэтому, значит, что я вам хочу сказать. Значит, выезжайте на природу, пока хорошая погода, уже скоро весна. Жарьте шашлыки, мясо, сальса, картошечку на углях. Немножко поностальгируйте, скажем так. Ну, ставьте лайки, колокольчик не забудьте, будут новые видео. До новых встреч. Пока.